Пойдем, поймем персональный состав, и потом пойдем в Минобороны и спросим, почему не назначили Иванова, а не Сидорова? Или почему, например, нет представительства участника боевых частей? То есть, грубо говоря, мы должны понимать о том, что почему, опять же, некий человек, который просиживает, извиняюсь, штаны и китель десятилетия в Министерстве обороны, принимает участие э, в при, э, присвоении статуса участника АТО... При этом люди, боевые командиры, которые присутствуют на передовой, знают персональный личный состав, они к участию в этой комиссии не допущены. Это, это как, как третий вопрос. Да. Это Руду третий тогда... вопрос получается. Работали. Э -э и четвертый вопрос, который мы хотим все-таки понять, еще раз возвращаясь, по вот этим всем вопросам мы хотим это сейчас все зафиксировать. И, я, обращаюсь добавлю, и вы там описали список вот этих граждан, цивильных. Цивильных ну, Да, и где требовался статус. Ну, мы же должны видеть. бачим. мне еще раз, что человека знают. Были там все люди, или не были? Потому что, ну, когда там фильм не топят, рабочая какая-то тваринка. Есть флешка? Мы можем по цивильному на флешку подготовить. Какая флешка? Хорошо, там будут просто фамилии или долг? За что им дали смысл? Нет, за что нет. Там за что, вот я вам скажу. За что не надо? Надо должность. Должность на момент участия в доме. Есть, я был. Львівський, радиочастот, тут, к примеру, возьмем. да? Да, у нас... Э, кто, кто конкретно туда ездил? Но либо это не директор фильма, либо, львови. это за... Радио. либо, Радио. Это, за... Радио. либо Радио. это просто обычный работник радиочастот, Радио. Мы, Радио. мы, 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 можем по цивильным, мы можем... По цивильным давайте зараз. Скажите, пожалуйста, да. сколько лекарей? Сколько лекарей? Отримала статус учасника лікарів. Поки що у нас по-моєму два, да? два лікаря. Да. Ви самі подумайте, що у мене ви. у нас Десь загинувших 18 лікарів на фронті загинувших. У нас отримала поранення. 34 лікаря отримали поранення. У нас зараз е, е, кілька сот добровольців і лікарів мобілізованих. А у вас тут люди ризикують кожен день життям. У вас два лікаря. Зато у вас з прокурорами і з міністрами і з заміністрами все чудово. идеальный. Понятно. Вот, я скажу, что знаете, как вы э, кажете все правильно, а вот не можете. Да. Да, давайте прочитаем. Покажите да. мне дерево. Да, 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 не мать его карьеру. У нас один лекарь был, и снова таки он пишет. Да. Дозвольте, я да, принесу две справы лекарей, которые выносятся на завтра на комиссию,